встретились две достаточно равные команды. Правда, мы ни разу по ходу этого сезона не выигрывали у команды «Химика». Готовились, мы уже хорошо, хорошо их знали. И это будущее все равно будет одна команда, мы работаем ради одного, одного дела. Но сейчас, вот, наверное, мы больше хотели выиграть. Это второй наш сезон, в том году мы стали третьи. В этом году, раз мы первые, это шаг вперед. Конечно, есть моменты, которые, наверное, я бы улучшил, которые где-то мы ошиблись. Сейчас начнется вот с завтрашнего дня уже, скажем так, Новый год. Будем готовиться, будем разбирать ошибки. Я этим сезоном очень доволен. Мы часто приезжаем сюда в Бурку. Всегда очень гостеприимный прием, очень ровное судейство во всех моментах. Никаких проблем по всей организации. Спасибо. Если все будет проходить так, это было бы замечательно во всех городах. Ты ожидал, что тебе вот ну, сначала да, но потом чуть-чуть сомневался, потому что не сильно как у меня шло, но потом ну, ну, всех пошло. Кто твои были конкуренты. Конкуренты? Валерий. Из команды БК «Химик» 10 номер был очень сильный, неплохой мальчик. И из Тайваза был пятый номер Антон Третышник. И из Харькова 21 номер Женя. Женя. Самый тяжелый матч был, наверное, против БК «Химика». Все на эмоциях, это финал, все хотели выиграть. Как сезон прошел? Что вот, за этот сезон? Ну, что мы бывали, играли в Киеве в дружескую игру, и на последних секундах я забил трешку, и мы выиграли. Я в школе еще работаю, тренирую их. Практически я с ними всегда, да. Но у меня половина команды, скажем так, с Одесского региона, с Калиис, из Маилы, из Балты подъезжают. Нам не хватает сырности, не хватает понимания. Ну, ребята выкладывались, боролись. Лидеры сыграли. Кто-то, конечно, с лидеров не сыграл сегодня. Не получилось, не хватило мощи, напора. Пришлось прибегать тактике фолов, как-то выкручиваться с этой ситуации. Команды прошел хорошо сезон. Они выиграли Первенство области, выиграли Кубок Литвака в Одессе, выиграли. Выиграли турниры, выиграли. В Железном порту летом турнир. Мини-баскетбол. Так скажем, хорош, хороший турнир, по ходу был, хорошую практику они получили. Но венчание, как бы говорится, чуть-чуть у нас смазалось. Мы хотели, все хотят, конечно, первое место. Мы еще даже им шашлыки сегодня сделаем. Хотелось бы за победу это сделать. Ну. Новые поездки в другие города, новые ощущения, экскурсии по городам, интересные игры, интересно смотреть за соперниками, как они играют, что ты можешь им предложить. Это всегда наши соперники, мы из одного, из одной области, все время с ними играем на области, на разных турнирах, на чемпионате уже не первый раз с ними играли. Может, сегодня что-то не получилось, поэтому мы и проиграли. Несколько раз забил, там, ну, хорошо. Ну, бросок пошел, из -за этого и забил. А расскажи личный вот приз, за что ты получил? Личный, э за трехочковые броски и за, ну, и за игру.